Мы уже рассматривали с вами важность, как подготовиться к проповеди. Мы уже смотрели с вами, как получить откровение. Так, мы уже рассмотрели с вами также, какая разница между словом логос и рема. Так, мы тоже смотрели, мы тоже говорили о важности работы, как связать свою проповедь с реальной жизнью. Если кто не слышал, есть эти кассеты записаны. А также важность о том, как связать откровение с другими местами Писания. Мы также говорили о важности того, чтобы держаться за темой, чтобы не расплываться. Так, мы говорили также о власти. Последний раз, когда я был здесь, мы говорили о власти. О том, что слово со властью. Как проповедовать. И не просто проповедовать, но чтобы это было служение с отличием. В прошлый раз пастор Ольга говорила, по-моему, это о том, как донести, как правильно донести, да? Структуры проповеди. О структуре проповеди. Я надеюсь, что вы все уже поняли там. И мне нечего, наверное, нечего будет добавить на этот раз. Кто ходит на эти все уроки? Так. Я не сомневаюсь в том, что пастор Ольга, кто был в прошлый раз вообще-то? Вы поняли что-нибудь? Я не хочу сомневаться в том, что вы уже поняли, как это строить и правильно с проповеди. Поэтому я не вернусь к этому на этот раз, потому что пастор Ольга хорошо проповедует, и по ее проповеди можно знать, что она усвоила это откровение. Я думаю, что если вы слышали хорошо, то вы уже усвоили это. Но если вы не ходили, это уже ваша проблема. Теперь вы уже возьмите кассеты послушать. Потому что кассеты есть. Сегодня я хочу говорить об очень такой, очень важной теме. На очень важной теме. И я хочу говорить о том, что должно ваше служение сделать необыкновенное служение, неочередное служение. Я хочу говорить о том, что сделает вас служителем или проповедником с отличием. Очень много проповедников в мире, вы, конечно, знаете, да? Но проблема у Бога не в количестве проповедников, что мало, нет? Слишком много проповедников. Но проблема в том, что слишком мало также проповедников, кто знает Бога достаточно, чтобы понять то, к чему они призваны. Поэтому сегодня я хочу говорить о важности Царства Божьего. Я хочу говорить о Царстве Божьем. Как один из ключей, который сделает вас необыкновенным проповедником. Вы должны быть проповедниками Царства. Когда Иисус начал свою проповедь, кто из вас знает, с чего Он начал? Какие были Его первые слова? Покайтесь и веруйте в Евангелие, ибо приблизилось Царство Божие.
Вы знаете, что более 70% проповеди Иисуса это было Царство Божие. Да, откройте, пожалуйста, со мной Евангелие от Матфея, 11 глава. 11 глава. 7 стиха. 7 по 13 стихи. Когда же они пошли, Иисус начал говорить народу об Иоанне. Что смотреть ходили вы в пустыню? Трос ли ветром колеблемую? Что же смотреть ходили вы? Человека ли одетого в мягкие одежды, носящие мягкие одежды, находятся в чертогах царских? Что же смотреть ходили вы? Пророка? Да, говорю вам, и больше пророка. Ибо он тот, о котором написано: вот, я посылаю ангела моего перед лицом твоим, который приготовит путь твой перед тобою. Истинно говорю вам, из рожденных женами не восставал больше Иоанна Крестителя, но меньше в Царстве Небесном больше его. Меньше в Царстве Небесном больше него. Меньше в Царстве Небесном больше него. От дней же Иоанна Крестителя до ныне Царство Небесное, что у вас там творится? Позовите кого-то, кто разбирается. Оператором. Если ты не разбираешься, не трогай. От дней же Иоанна Крестителя до ныне Царство Небесное силою берется. И употребляющие усилия восхищают его. Все пророки и закон прорекли до Иоанна. Обратите внимание на 11 стих. Там написано: Иоанн Креститель был великим человеком. Иоанн Креститель, он был самым лучшим, самым высшим из всех пророков. Больше него нет. Он находился в пустыне, и люди шли туда в пустыне, чтобы слышать его. У него было такое помазание. Люди находили его в пустыне. Они шли к нему в пустыне, чтобы слышать его. Он задал им вопрос: что вы смотрите? С чего вы пошли смотреть? Мягкие одежды, которые ветром разделиваемые или что ли? Вы думаете, это царь? Это на царя люди выходят, чтобы смотреть: какая одежда они одеты, какие чертоги царские они живут. Но нет, это человек одет в шкуры, кожаные шкуры. То есть он ничего особенного нет у него. Но есть что-то в нем, которое притягивал к себе народа. И люди шли к нему слышать. Это называется помазание. И помазание Божье, когда оно есть на твоей жизни, неважно, где ты находишься. Даже если ты запрятался, даже какие бы у тебя не были минусов, какие бы у тебя не были бы качеств. Люди говорят, что вот у меня того нет, у меня того нет, у меня даже нету зала, у меня даже нету места. Вот у него нету вообще ничего. Ни одежды, ни еды, ни из дома. В пустыне находился. Но помазание притягивало все. И Иисус говорит: вы считаете, что он пророк, и вы правильно считаете. Но хочу вам сказать, что новое время приходит, и оно уже здесь. Это новое время, это время царства. И это есть время рожденных в царстве. Это есть время Царства Божьего. Когда Иоанн Креститель, который вы считаете за великого человека, действительно он великий. Но хочу вам сказать, что это ничего в сравнении с тем, что будет. Новое время приходит. Он говорит, что до ныне прорекли пророки и закон. Но сейчас, до ныне, вы жили все по законам. До ныне, вы жили по пророкам. До сегодняшнего дня
Мы все двигались, потому что пророки говорили. Мы все верили Богу и двигались за пророками. До ныне мы все верили закон. То, что закон говорил, это был, почему мы знали Бога. Но теперь новое время приходит, когда мы не будем больше двигаться по закону. Мы не будем двигаться больше по пророкам. Он пророк, да, это хорошо. Но новое время приходит, и это время называется время, то, что я говорю про законы и закон и пророки, это 13 стих. Ибо все пророки и закон прорекли до Иоанна, только до Иоанна, 13 стих. После Иоанна новый режим начинается, новая реальность начинается, новое действие пришло на землю. До того времени только пророки и закон могли что-то раскрыть нам глаза, что-то подсказать нам о Царстве Божьем. Но с этого времени, от Иоанна, начиная с Иоанна, после Иоанна, вернее, это уже будет другое время. Это будет время реальности Царства Божьего. Что это обозначает? До Иисуса Христа, до служения Иисуса Христа, Царство Божие не было известно никому. Было одно только царство. Было царство тьмы в этом мире. И только благодаря закон, который Бог дал Моисею, это был единственный просвет, луч света, который был по всей земле. А так земля была в туше, во тьме. Дьявол гулял как хотел. Дьявол делал все как хотел. И Дух Божий приходил только на пророки, на судей, на царей и на священника. Только эти могли, поэтому Бог говорит вам, до ныне, до Иоанна, прорекли Бог, они говорили, пророки и закон, это те, которые водили нас, мы были водимы ими. И из этих поколений, из этого поколения пророков, из этого поколения, те, которые жили по закону, Иоанн Креститель самый великий. Потому что он видел Сына Божьего. Но сейчас новое время пришло. И вы знаете, какое новое время пришло? Время Царства Божьего. До того Царство Божьего было на небе. Теперь, после Иоанна Крестителя, Царство Божье небо пришло на землю. Но это не самое главное то, что вы должны знать. Но самое главное то, что вы должны знать, это то, что Бог теперь видит мир как царство тьмы и царство света. Царство Божие и царство мира сего. И говорит, если Иоанн Креститель был самым великим во времена пророка, то сейчас каждый человек, кто будет рожден в Царстве Божьем, даже по своему рождению, по своим свойствам, будет иметь намного больше силы, авторитета, возможности, влияния, помазания, чем Иоанна Крестителя. Представляете себе, что Бог говорит? Если на Иоанна люди шли пустыню слышать, люди каялись вагонами, толпами. Если на Иоанна Крестителя он не носил одежды мягкие, но все равно притягивал к себе народа. И Бог говорит, что он будет меньше, чем любого гражданина царства. Что любой, кто рожден в царстве, больше Иоанна Крестителя. То представляете себе, какой потенциал силы, помазания, благодати, который Бог наделяет и доверяет гражданам царства. Что это такое за эра такая? Царство Божье — это две реальности. Две вещи, составляющие Царство Божье. Структура Царства Божьего. Это сам личность Христа. И через эту личность Христа мы все становимся гражданами этого Царства.
То есть это первая реальность, это две колонки, два столба, из которых составляет Царство Божие. Это личность Христа, с одной стороны, и вторая столба. Это принципы Царства, учение Царства, законы Царства. Лучше сказать, учение Царства. Поэтому, когда Иисус говорит, что приблизилось, ибо приблизилось к вам Царство Божие, это то, чем он начал его проповедь. Он сам является вот это Царство Божие, которое пришло. Иисус принес Царство Божьего, реальность неба на землю своей личности. Его личность, это принес в этот мир Дух Божьего, который может стать достоянием любого человека, кто примет его. Его учение, его слова, его поступки. Есть второе столба. Это есть те учения, это есть те принципы Царства, законы Царства, учение Царства. Иисус явил Царство в совокупности. Поэтому, допустим, мы можем принять Иисуса Христа в сердце, но это всего лишь одну сторону Царства. И не быть образцами Царства. Мы можем жить, ходить в церковь, будучи верующим, возрожденные, но то, о чем он говорил здесь, что даже меньше. Алло, если ты будешь спать, почему ты пришел сюда? Зачем ты пришел сюда, если ты будешь спать? Поэтому твоя голова кидается вот так, да? Иисус ожидает. И Бог ожидает. Божье ожидание. Это то, что граждане, что люди земли, которые в плоти и крови, они начнут, вы подготовьтесь, очень серьезные вещи я говорю. Почему до того времени Иоанн Креститель был великий, но все, даже самые маленькие в царстве были выше, чем Иоанна Крестителя. Потому что Иоанн Креститель и так далее, они всего лишь были люди. Поэтому написано, что из тех, которые рождены от жен, те, которые рождены от женщин, он самый великий. Потому что новое реальное царство Божьего заключается в том, что граждане царства уже не будут рождены по плоти. Потому что согласно Иоанна 3 глава, 5-6 стих говорит, рожденный от плоти есть плоть, но рожденный от духа есть дух. Граждане царства уже их рождение уже будет моей проповеди о царстве. Граждане царства уже не будут рождены, как самый великий пророк Ветхого Завета. Они все родились от мамы и папы. Но граждане царства будут рождены не только от мамы и папы, но они будут иметь такое же рождение, как сам Иисус. Они будут рождены от Духа. Вот почему Евангелие от Иоанна 3 глава говорит, что если кто не рожден от Духа и Слова, и воды, тот не может войти в Царство Небесное. Это другой приоритет. Это другой стандарт. Hello? Сейчас, почему Иисус говорит, что Царство Божие меньше, даже самый меньше в этом Царстве будет больше Иоанна Крестителя. Потому что если на них приходил Дух Божий, то граждане Царства, они будут рождены Богом. Кровь Бога будет течь в них. Дух Бога будет действовать в них. Это то, что я сейчас скажу, это серьезная вещь. Но это основа того, то, что сделает вас невероятными, успешными, безусловными служителями. Если пророки были великие люди, на которые пришел Дух Божий, то на этот раз граждане царства, они будут являться детьми Божьими. И точно так же, как Иисус Христос нес два названия. Он был Сын человеческий,
и одновременно был Сын Божий. Точно таким же образом мы будем членом человеческим, потому что мы рождены от матери и от отца по плоти. Но кроме этого мы будем иметь другое свойство. Не только быть сынами человеческими, но мы будем сынами Божьими. Что есть свойства, точно таким же образом, как Иисус Христос был наполовину человек и наполовину Бог. Все граждане Царства Божьего после этого нового, после Иоанна Крестителя, новая реальность приходит. Новые граждане рождаются. Люди, которые будут наполовину человек и наполовину Бог. Шок. Но есть два процесса. Почему это у вас нет? И почему у служителей и у христиан этого нет до сих пор? Из-за две столбы, которые я говорил. Потому что, чтобы Божья природа проявилась в нас, в тебе и в меня, как это было у Христа, у Иисуса, и чтобы мы могли стать больше, чем Иоанна Крестителя, нужно, чтобы эти две столбы отражались и утвердились в нас. Закон Божий. Мы должны возрождаться Духом Божьим, но это еще недостаточно. Но его характер, его природа царства, характер царства, поступки царства, мышление царства, все должно войти в нас. Это есть процесс, как мы познаем Бога. И когда мы вот так, вот почему мы читаем Библию, чтобы превратиться, мы меняем, мы переменяем природу, которую мы получили от Сына Человеческого. Плоти, рожденный от плоти есть плоть. То, что мы получали от папы и мамы, человеческую природу, постепенно через познание Христа. И через его познание его принципы, изучение его пути и его жизни, мы меняем старые наши характеры. Наши чувства начинают быть как его чувства. Наши эмоции начинают подражать и быть изменены в его подобные эмоции Божьи. Мы начинаем быть подобны на Бога здесь на земле. Вот это Божье и вещее призвание для христиан вообще. Особенно если вы говорите, что вы проповедники. Как вы можете проповедовать Иисуса? Как вы можете проповедовать Бога, если вы не можете идентифицироваться с Ним? Как вы можете явить Бога, если Его нет у вас? Вот почему вы не можете и не будете проповедниками успешными, пока вы не будете... Бог хочет, чтобы вы преливали с Ним, чтобы мы смешались с Ним. Божья идея о проповеднике — это чтобы люди видели проповедника. Чтобы люди видели проповедника и сказали: я не вижу просто человека, я вижу Бога, я вижу кусочку Бога. Почему? Вот граждане царства, причина, почему Бог принес царство Божье на землю, это для того, чтобы показать мир, что Бог пришел жить среди людей раз и навсегда. Кто из вас знает, что Иисус Христос, когда Он пришел на землю, что это Бог пришел жить среди людей. Но это не есть Божья идея, все. Это не есть все планы Божьи. Все планы Божьи продолжаются. Все планы Божьи просто, чтобы Иисус Христос был примером. Что один раз Бог уже пришел жить среди людей. Иисус. Это пример, как Бог может жить среди людей. Поэтому Он должен войти, Иисус должен принять образ человека, полностью, день человеческий, плоть конкретная. Но кроме плоти, еще есть дух внутри него. Вот дух — это тот, который рожден от Бога. Но кроме духа, который рожден от Бога, еще Иисусу пришлось учиться принципы и пути Бога. Он учился двумя путями. Евангелие от Луки 2 главе. Он учился, написано, что он задавал вопросы фарисеям и саддукеям, книжникам. Он учился через слово.
пути Господня, Отца. Он уже возрожден. У него нету кровь, он не от плоти рожден. У него есть плоть, но его дух уже Божий дух. Это как возрождение. Когда мы возрождаемся также, наш дух становится такой же чистейший, Божий, как у Иисуса, когда он рожден. Вот точно как Иисус не рожден от Папы, он рожден от Духа Святого. Когда вы возрождаетесь, вы рождаетесь как бы от Духа Святого точно тоже. Так же. Вы как Иисус натурально. Вам тоже надо идти по путям Иисуса. То есть вы в плоти живете, но ваш дух есть Божий дух. В вашем духе вместе. И Иисус познавал Божьи пути Бога через Слово. А потом Иисус познавал Бога через хождение с Богом, общение с Богом. Вот почему он не мог шутить с ночными молитвами, лишь на горе молитвы, общение с Отцом. Вот почему он мог говорить в Евангелии от Иоанна 5:19, что я делаю только все то, что я вижу Отца моего делающего. Потому что творящего, он изучает Отца. Он знает, что он делает. Он видит его и тут же подражает. И свою жизнь, свои эмоции. Иисус, вот что сделало его великим. Он мог видеть все, что Бог делает. Так, как Бог это делает. И самому подражать. Поэтому Иисуса не было своей реакции. Иисуса не было свои чувства. Иисуса не было свои мнения. Иисуса не было своей точки зрения. У Иисуса было все, даже до малейших чувства. Передача с Божьего чувства, Бога чувства, Бога мнения, Бога действия, Божьи слова. Вот его величие. И поэтому Иисус не только принес Царство Божие как проповедь. Очень часто мы думаем, что когда мы говорим, Иисус принес Царство Божие, что это он проповедует. Нет. Вы не призваны быть проповедниками. Скажи, я не призван быть проповедником. Мы призваны с вами явить Бога. Мне не надо это повторять. Вы призваны явить самого Бога. Демонстрировать Бога. Иисус не просто он принес Царство Божие. Вы знаете, в каком качестве? Вот, в таком качестве. Иисус принес Царство Божие в духе, что он рожден Духа Божьего, так? И он принес Царство Божие по его поступки, его эмоции, его действия. Он есть идентификация Бога и принципы Царства на небе. Он не болел, он не мучился, он не находился в депрессии. Он реагировал, как Бог реагировал бы. Его реакции были Божьи. Его отношения были Божьи. Его слова были Божьи. И когда Бог призывает нас сегодня быть проповедниками, Он не призвал нас рассказывать о том, что кто-то сказал, что-то так написано и так далее. Он призвал нас быть явлением Царства Божьего, быть примером Царства Божьего, быть утверждать Царство Божие. Вот почему он говорит, что если я пальцем Божий изгонял бесов, то пришло до вас, достигло до вас Царство. То есть я езжу. Если я пришел, я прихожу Царство Божие. Каждый из нас, христиане, особенно проповедники, должны быть вот такие. Люди, которые носят Бога. Люди, которые приносят Бога, куда они приходят. Люди, которые приносят принципы Бога, которые утверждают Божью правду, туда, куда они приходят. Если я появился где-то, то Бог там появился. Мы должны так ходить с Богом. Насколько шутками, насколько тонко, чтобы мы не только говорили это слово, чтобы это было так. Если я пришел, значит Бог пришел. Потому что я есть им. Я есть его реакция. Я есть его действия. Я есть его слова. Я есть его точки зрения. Это высшее призвание. Я не знаю, может быть, слишком не рано проповедовать вам о такие вещи. Это слишком серьезно. И вы не можете понять то, что я говорю. Вам надо слушать.
Вам надо слушать и слушать и слушать его. Давайте откроем Евангелие от Иоанна 1:18. Только таким образом вы можете быть успешны на земле. Евангелие от Иоанна 1:18. Это слишком серьезная проповедь. Потому что многие люди могут взять это превратно и начинать идти говорить, что я Бог и так далее. Не в этом деле. Дело в том, чтобы чтобы быть одно то же самое с Ним. Чтобы раствориться в Боге. Как мы растворяемся в Боге? Когда я беру Его принципы, которые я вижу в Библии. Его учение, которое я вижу. Не просто учу наизусть, или себя контролирую, не делай это, не делай это. Когда я позволяю этому слову войти в мою систему. Когда я вижу Его действия, Его реакции, Его отношения, Его шаги. И я подражаю, я делаю мои шагам соответствоваться с Его шагам, с Его реакциям, с Его поступкам. Я живу как Он. Я такой же, как Он. Я мыслю, как Он. Когда я вижу грешника, я реагирую, как Он. Когда он увидел эту женщину, которая поймали блуде, он говорил, он реагировал оригинально. Они думали, что он скажет побить по камнями. Но он сказал, если никто не обвиняет тебя, я тоже тебя не обвиняю. Потому что он был отражением мнения Бога. Он был одно и то же с Богом. Иисус был явление самого Бога. Не было никакой сантиметр отклонения. Он был один и в точности. Это значит, что точно как он реагировал на эту блудницу, вот так бы Бог сам реагировал. Сам Бог реагировал бы. Он бы сам, так что его действие, его реакция говорит нам, кто такой Бог. И этим самым Бог говорит, если ты будешь мне проповедником, если ты будешь проповедником Царства Божьего, если ты будешь моим представителем, ты должен быть как Иисус. Твоя реакция должна быть как его реакция. Твои отношения должны быть как его отношения. Твои действия должны быть как его действия. Он дан тебе, чтобы ты подражал его. Он дан тебе, чтобы быть примером, как ты должен жить. Вот почему, когда, допустим, он видел эту женщину, которая 38 лет была согнутая такая, он не мог выдержать. Он не мог быть равнодушным. Он не мог просто пройти мимо. Он подошел к ней, несмотря на то, что это суббота. И он поговорил ей, женщина, встань, и будь исцелена, вера твоя исцелила тебя. И они сказали, но что ты делаешь? Это же суббота. Нельзя. Потому что это реакция Бога. Откуда мы знаем, что Бог против болезни? Откуда мы знаем, что Бог думает, когда тебе плохо? Откуда мы знаем, как мы знаем, что Бог хочет тебя исцелить, когда ты больной? Потому что мы видели Бога. Вот реакция Иисуса. В действиях Иисуса. Когда Он шел, Он видел этого больного. Он сказал, нет, ты не можешь. И когда они упрекали его, Он сказал им, как вы можете? Это человек, дочь Авраама. Она страдала 38 лет эти. И она мучилась. И вы говорите, что это суббота. Это вот так Бог возмущается. Вот так точно Бог возмущается. Когда кто-то больной, когда кто-то согнут дьяволом, он одержимым дьяволом, он мучается дьяволом. И Бог говорит, Боже мой, найду ли я посланника? Найду ли я проповедника? Найду ли я кто-то, кто может представить Царство Божьего? Найду ли я дитё царства? А что такое дитё царства? Дитё царства – это люди, которые носят царство. Это люди, которые представляют царство, реагируют по-царски, по царскому принципу, по законам царства. Их слова отражают царство, откуда они пришли. Их поступки отражают царство, откуда они пришли. И что за поступки? Что за дела? То, что мы видели во Христе. То, что мы слышали от Него. Вот это должны быть стандарт и уровни, и фундамент для наших поступков. Все наши поступки, все наши реакции, вот основа, как нам жить, как граждане Царства Божьего, дано нам в Новом Завете. Они не просто, чтобы мы считали и рассказывали историю Иисуса, но чтобы мы были им.
Щоб ми стали гражданами, щоб ми були такими на самом деле, щоб наши реакции стали такие реакции, чтобы наши слова были такие слова, чтобы это стала норма, когда мы уже не способны Боже раздражаться, мы не способны гневаться на людей, мы не способны обижаться, потому что это не принадлежит. Написано, что плоды духа, они есть такие, и для плоти есть такие. Это не есть вещи, которые принадлежат царству. Поэтому мы читаем слово, поэтому мы меняемся, чтобы слово, принципы царства заменили те старые, ветхий человек, чтобы реальность царства уже стала нашей реальностью жизни теперь. Мы должны жить другую жизнь, жизнь царства. Я так вижу, что слишком крепкие орехи я предлагаю народу сегодня. Но ничего. Откройте, это Иоанна 1:18, будем читать. Но я хочу вам сказать, что это моя тайна, и это моя жизнь, и это мое стремление. Я хочу достичь такого хождения с Богом, что Божьей благодатью люди перепутали бы меня с Иисусом. Кто пошел, он или кто? Или Иисус? Он или ученики? Я хочу, мои реакции были, как он бы реагировал. Мои слова были, как он бы реагировал, как он бы отвечал. Мои чувствования были такие же, как он, у него были бы. Чтобы мое хождение было такое же, как он. Я есть гражданин царства его. Это царство внутри меня. Я есть носитель этого царства. Я есть гражданин этого царства. Если вы есть украинцы, потому что вы украинская кровь у вас, вы живете здесь, ваше это в Украине. Я африканец, поэтому я темный, я имею африканскую кровь. Если я гражданин царства Божьего, оно должно быть видно. Моя жизнь должна быть жизнь царства. Мои слова должны быть жизнь царства Божьего, слова царства и так далее. Это то, чем занимался Иисус и явился Иисус. 18 стих. Бога не видел никто никогда. Бога никто никогда не видел. Единородный Сын, сущий недре очим, Он явил. Он явил Бога. Никто никогда не видел Бога, но я его вижу каждый день. Вы не видели его, но я его вижу. Я вижу, как Бог выглядит. Благодаря Иисусу. Потому что никто, вот то, что этот стих говорит, никто никогда не видел Бога никогда, но Иисус явил его, принес его. Иисус, иди сюда опять. И Бог есть Дух. Он где-то там на небе, далеко. Я не могу себе представить, как Дух выглядит. Но, чтобы стало проще нам понять Бога. Чтобы Бог мог быть виден нам. Бог думал, каким образом мы, как люди, сможем больше всего воспринимать Бога. Как? Как икон? Или как храм? Или как ковчег? Вы знаете, что Бог сделал? Бог решил, нет. Самый лучший способ, как люди меня могли видеть, это чтобы я пришел в их шкуры, в их копии, в их такой, как они есть. Когда они увидят меня, сам Бог решил покинуть небо и прийти в нашем облике, в нашей шкуре, такой же, как мы. Чтобы мы могли его полностью воспринимать. Чтобы мы могли идентифицироваться с ним полностью. Отождествляться с ним. Что он, Бог, вот то, что мы забываем в христианстве. Значит, мы христиане. Иисус, это не человек пришел. Бог пришел в облике человека, сам Бог. Поэтому 18 стих говорит, никто никогда Бога не видел. Но Сын единородный не только видел, я раньше думал, что Иисус видел и пришел рассказать нам. Это неправда. Иисус не просто пришел рассказать нам о Боге, Он явил
Он демонстрировал. Он бил им. Но послушайте, каким образом Иисус явил Бога? Как он бил им? Вот Иисус, он бил им двух вещах. Его личность, он внутри, дух его, природа. Эту природу мы приняли. Через возрождение мы родились, как он также. И второе, как он явил Бога? Через его отношения, поступки и его слова. Так что Иисус ходил, и это Бог ходил. Забудьте, что Бог на небе. Забудьте это. Все, выключите это. Потому что тот Бог, который на небе, Бог Отец, и Бог, который на земле, это одно и то же. Потому что Иисус, Бог Отец, Сын и Дух Святой, это одно. Так, Троица, это один Бог, трех лицах. Так что забудьте, что кто-то еще там на небе. Это Бог Отец. Не думайте, что я говорю, что единственники. Нет, мы не проповедуем единственники. Троица у нас есть. Но они одно и то же. Это то же самое. Ты видел Иисуса, значит, ты видел Бога Отца. Все. Не надо тебе уже какого Отца искать. Вот такая была проблема Филиппа и Иуды и так далее. Иоанна 14 глава. Они думают, что, ну Иисус, это может быть он сын Божий всего лишь. Может быть он просто человек какой-то. Ну, может быть, он пророк великий. Просто пришел рассказать нам о Боге. Нет! Забудьте о том, об Отце. Не ищите Отца Божьего, если вы уже нашли Иисуса. Не надо вам искать Бога Отца, не надо. Никакой Отца нигде не. Ну, есть. Но забудьте сейчас. Это, вы уже меня видели, это то же самое, что вы видите Отца. Это Бог сам пришел. Это Отец, Дух Святой, Бог, Сын. Это сам. Вы увидите Иисуса, это сам Бог. И как нам воспринять его, что это сам Бог? Как знать Бога? Смотри на его реакцию. Смотри на его слова, учения. Смотри на его действия. Смотри, как он поступал. Вот это Бог. Если Бог видел, что кто-то больной, если бы Иисус видел кто-то больной и махал рукой, значит, Бог бы был таким. Но он не так был. Бог не такой. Бог есть любовь. И откуда нам это знать? Потому что когда Иисус ходил на земле, написано, он ходил, благотворяя и исцеляя, и освобождая всякий обладаемый дьяволом. Бог есть любовь. Вот так Бог Отец, сам Бог, сам действует. Он не может быть иным. Бог для вас. На вам Бог. Он говорит, прощайте. Все, любите те, которые ненавидят. Которые вас ненавидят. Благотворите ненавидящего. Любите ваших врагов. Благотворите зловящих вас. Он говорит это, но это не его слова, это не учение, это демонстрация явления Бога. Он явил, это Бог действие. Это реакция Бога, это чувство Бога. Поэтому почему Бог говорит и дал нам эти как учение, чтобы мы могли брать эти слова, как чувство Бога, и как граждане неба, и это все вкладывать в свои сердца, в свои организмы, в свою жизнь. И этим самым эти слова, эти принципы преображают нас, чтобы быть такой, как он, копия. В общем деле. И когда наша жизнь, наши его принципы, его слова действуют уже в нас, когда мы ходим в нем, тогда говорить просто, что исцелись и так далее, это будет просто как побочный эффект. Что исцеление, чудеса и так далее, это просто автоматически будет. Потому что мы сами ходим, как он. Вот это то, что Иисус делал. Он не просто пришел рассказать о Боге, он явил Бога. Он демонстрировал Бога. Но это еще не самое интересное. Самое интересное в том, что это был прецедентом. Так называется, да? Да, прецедентом.
To jest etabil один раз примером. Это было начало. Это было образец. Чтобы люди могли знать, что Бог раз и навсегда пришел жить среди людей. Поэтому он сказал, Царство Божье внутри вас есть. Этим самым он имеет в виду, что если вы принимаете меня, я прихожу с самим Царством Божьим. Это значит, я прихожу с самим Богом в Духе вашем и действиями подтверждения явления Бога через, когда вы будете поступать, как я показал вам и учил вас. Когда вы будете вот так поступать, это значит, вы утверждаете Царство Божье там, где была тьма. И никакая тьма не устоит. Пробуждение будет нормой. Чудеса будет нормой. Праведность будет нормой. Мир будет нормой. Радость будет нормой. Потому что вы будете носить царство само. Что я имею в виду? Иисус, то теперь убежден в том, что Иисус носил Бога. То из вас теперь убежден, что Иисус явил Бога. Но Иисус пошел на небо. Он присел. Одесную Бога. Что Бог призвал нас делать дальше? Он, слушайте внимательно, он говорит, что я уже пришел жить. Бог уже пришел жить среди людей. Я это показал вам, как оно должно быть. Какая жизнь. Я принес сюда царство. Я не собрал это царство. Я вам показал, как царство, жизнь царства является. Теперь, вы все, которые рождаетесь в царстве через покаяние принятия Иисуса, это царство Божье и это жизнь Бога приходит в вас. Теперь вы начнете явить Бога, как Иисус его явил в ваших поступках, слова и действия. Вы становитесь носителями Бога и носителями царства. Откройте, пожалуйста, 2 Коринфянам 5. Вы понимаете, о чем мы говорим? И наша цель, самая главная цель сейчас в жизни, вы знаете, какое оно должно быть? Послушайте сюда. Как мы можем явить и быть таким, как Иисус был? Наша главная цель в жизни должна быть Евангелие от Иоанна 5:19. Чтобы смотреть за Богом, изучать Его пути через личность Иисуса, через пример Иисуса, через общение с Богом, через Ветхий Завет. Изучать и понимать Его и начинать свою жизнь привести в такой пример. Вот что такое христианство вообще. Все остальное, которое не так есть, это просто мы крутимся в темной комнате, большая темная комната, и ты ходишь. Ты знаешь Библию, да? Ты цитируешь на Иисус, ты живешь праведно, но без осознания этого нету границы, нету света у тебя. Ты верующий, да, ты умрешь, попадешь на небо, но ты не. Ты просто жил. Жил религиозно. Без понятия смысла христианской жизни. Вот самая большая трагедия нашего времени. Когда я проповедовал в Ленинграде, я это сказал. Все рассказывают о Боге. Все знают Томе о Боге. Но мало кто его знает. И кто являет его. Кто его друг. Вот проблема христианства. Вы должны перестать быть проповедниками Бога. Вы должны перестать быть рассказчиками Бога. Вы должны перестать быть, я не знаю, иллюстраторами Бога. Вы должны начинать быть явителями Бога, как бы демонстраторы Бога. Вы должны начинать быть носителями Бога. Вы должны начинать так. 2 Коринфянам 5:19. Поэтому не пробуйте
И даже не надо даже пытаться стать пастором или проповедником или миссионером, если вы не хотите отождествляться с ним. Быть такой, как он, и с целью, чтобы явить и демонстрировать его. 19 стих. Потому что Бог во Христе примирил с собой мир. Бог примирил с собой мир. Но каким образом он это делал? Во Христе. Ну, вы же читаете там. Бог во Христе примирил. Бог, вроде бы сам Бог примирил с собой землю. Но он это делал в плоти и в крови. Во Христе. Примирил с собой. Потому что он бил. Бог сам бил в этой плоти. Поэтому он примирил с собой мир. Так, во Христе примирил с собой мир. Не вменяя людям преступления их, и дал нам слово примирения. Он примирил мир с собой через Христа. Так? 20 стих. Итак, мы посланники от имени Христова, и как бы сам Бог увещевает через нас. Кто увещевает через нас? Значит, где Бог находится? Ну, как это, откуда мне это знать? Это слова. Ты должен быть его природой. Когда, если ты осознаешь, что как бы сам Бог призывает, или как там написано, увещевает через нас. Это значит, что через меня, не просто слова мои, что говоришь через меня. Нет, через мою жизнь. Моя жизнь становится Божье отражение. Отражение Бога. Увещевание для людей. Мои слова становятся Божьими словами увещевания для людей. Сам Бог во мне увещевает. Почему? Потому что Он есть Дух. Он вошел во мне. У него нет тела. Я есть его отражение. Его тело. Ваша цель в жизни – это отражать Иисуса, Бога. Бога. Чтобы Бог стал настолько, чтобы вы стали настолько прозрачными, чтобы вы стали настолько доступными Богу, чтобы Он через вас призывал мир. Чтобы Он поступал через вас. Реагировал на действия через вас. Говорил. И это поэтому мы ходим с Богом каждый день. Вот наша цель. Поэтому мы не молимся, как молитва. Вот почему у меня теперь уже нет молитвы. У меня уже нет молитвы на часы. А? Я есть общение с Ним. Дыхание. Молитва моя это дыхание. Я хожу с Ним, я общаюсь с Ним. Осознание. Вот само осознание и общение это больше, чем 1000 молитв. Вот почему некоторые из вас будете молиться по 10 часов и ничего не будет. Потому что вы не общаетесь, вы не впитываете Бога. Не высвобождаете Его. Как бы Бог через нас, как бы Бог через нас увещевает. Он во мне, через мои силы, через мои чувства, через мои эмоции. Он здесь. Он отражается. Он выходит. Когда что-то бьет меня, моя реакция проявляет Бога. Когда что-то меня давит, моя реакция, Бог должен выйти. Вот самое лучшее. И когда я молюсь за людей, я знаю, что это не я. Через меня Бог исцеляет людей. Через меня Бог говорит людям. Через меня Бог проповедует. Через меня, моими голосом, моими действиями Он это делает. Отождествление с Богом. Это возвращение в Эдем. Ибо Он создал нас по образу и подобию Его. Конкретный параллел подобие. Вот что принес Иисус нам вернул. То, что мы потеряли, и то, что Иисус вернул нам. Чтобы опять быть природой и явление самого Бога в Его образе и отражении.
Так что представьте себе, что когда вы ходите по магазинам, транспорте, здесь, в этом машине находится Бог. Где Он? Посмотри на меня и увидишь Его. Это то, что Иисус сказал. Если кто видит меня, то уже видел Отца. Чего вы еще ищете Отца? Вы не поняли ничего. Я с вами 3,5 года, а до вас еще не дошло. Вы слушаете только учение, и вы думаете, что это только учение, проповеди. Вы ориентируетесь на проповеди, вместо чтобы ориентировать на личность Бога. Вот наши проблемы с порой тоже. Мы ориентируемся на проповеди. Это не проповедь, служение. Я хожу на служение, я пою. Я живу с Богом, я являю Бога. Я являю Царство Божье. В общем, 20 стих. Итак, мы посланники от имени Христова. И как бы сам Бог увещевает через нас. От имени Христова просим, примиритесь с Богом. Сам Бог увещевает через нас. Вот точно таким же образом, как в 19 стихе, потому что Бог во Христе примирил с собой мир. Он во Христе это делал. Теперь в 20 стихе Он в нас это делает. Примиряет мир с собой. Если вы сможете это понять, что вы есть отражение, вы есть граждане царства. Это элементарно, что ваше служение должно быть успешным. Это даже никто даже уже об этом не должен говорить. Потому что даже самые меньшие в царстве, кто понимает царство, кому это открыто. Даже самые меньшие из тех, кому это открыто. Даже самые меньшие из тех, которые знают, что он есть отражение царства. Он есть сын человек, не просто человек, но он есть сын Божий. То он будет даже иметь более успешного служения, чем Иоанна Крестителя. Вот почему у нас масса проповедников, но мало кто преуспевает. Мало кто знает его, кто ходит с ним, кто живут как граждане и представители царства Божьего. Вот где трагедия. Вы должны стать таковыми. Вот почему он говорит, что Иоанн Креститель, да, он был великим, но вы имеете того, чего он не имел. Вы граждане неба. Сам Христос, сам Бог, как Он пришел к Иисусу, и жил в Иисусе, и через Иисуса явил примирить мир с собой. Сам Бог пришел в вас, и живет внутри вас, и очень действовал через вас, вашими руками, чувствами, эмоциями, чтобы примирить мир и покорить мир. Вот почему вы, даже в самом меньшем из вас, будете выше и больше, чем Иоанна Крестителя. Потому что вы будете осознать, что это не я. Бог здесь. Когда я говорю, мои слова будут производить такие же реакции, как Бог. Но оно будет настолько эффективнее, насколько мне удается подражать, быть такой, как Он, и вложивать в меня, в себе это принципы царства, и подражать, и соответствовать свою жизнь этому стандарту. Тем больше у меня это будет получаться, что я бываю, подражаю Его, тем больше я познаю Его, и бываю такой, как Он, тем больше силы, власть обретает мои слова и мои действия. Я преображаюсь в образ Его. 2 Коринфянам 3, 18. 3, 18. 2 Коринфянам. 3 глава, 18 стих. Мы же все открытым лицом, как в зеркале, взираем на славу Господню, преображаемся в тот же образ. Какой образ? А? Господний образ. Еще раз. Мы же все открытым лицом, это через чтение Библии, открытым лицом, через общение с Богом, через молитвы, через хождение, как в зеркале. Почему как в зеркале? Мы представляем. Мы же не видим физически, как мы видим, представляем, отражаем. Зирая на славу Господню, мы видим эту славу Библии, Слове.
Мы видим его образ. Мы видим, как он есть. Преображаемся, мы подражаем это, мы позволяем этот образ. Не просто читать Слово Божие. Не только Библию читать, что Иисус пошел в Галилею, пошел куда-то. И что Он делает, что это мне говоришь, как это должно меня преображать. И меня, что это, какой характер его Божий должен войти во мне в этом. Мы преображаемся. Мы подражаем, мы позволяем его войти в нас. И этим мы преображаемся. Вот так мы преображаемся. Читаю Библию. Ага, вижу, как Иисус говорил. Человек имеет сухую руку. И говорит, веришь ли ты, что Бог тебя может исцелить? Я верю, простери свою руку. Я считаю. И он прострел руку, и стала здорова. Я говорю, ага, я же тоже Сын Божий. Какой же? Дух Божий во мне. Я гражданин царства. Я читаю эту историю. Я размышляю. Вот Иисус. Он был старшим примером для меня. Старший брат. Он показал мне образ, какая должна быть жизнь в царстве. Значит, если он показал образ и пример, он это делал для меня, чтобы я мог тоже это повторять и делать. Если я увижу руку сухую, что я делаю? Я прихожу во имя Иисуса. Это меня заявляю о себе. Я гражданин царства. Я представитель царства. Сюда пришло царство. Что Иисус думал в это время? Что я принес царство. Ага, он говорил. Как он это говорил? Власти, с уверенностью, что это будет. Что то же самое, что это Бог говорил. Ага, когда я тоже увижу такую ситуацию, такие же проблемы, я это говорю тоже с такой же уверенностью. Что узная, что как будто сам Бог. Потому что как будто сам Бог призывает мир, увещевает мир. Сам Бог действует. Ага, значит, я должен реагировать, и я говорю, как будто сам Бог. А вот почему написано, имейте веру Божию. Как будто сам Бог. А это сам Бог действует через меня. Поэтому, когда я увижу сухую руку, или болею раком, я это говорю и знаю, что точно такой же результат, как Иисус. Ага. Вот то, что мы преображаемся, взираем, как в зеркало. И тут же позволяем то, на что мы смотрим. Не только историю, чтобы в голову вошло, но позволяем эту историю преображать нас. Тот же образ Господний. Потому что написано, взирая на славу Господню. Господа. И мы преображаемся тот же самый образ Господний. Вы можете такое поверить? Я преображал Господний образ. Бога образ Бога. Я. Вы. Через проникновение в Слово. Изучение. И позволяя Слово проникать во мне. Его натура проникать во мне. Я преображал его образ. Вот почему в это последнее время люди будут такие люди, которые будут ходить по этой земле. И вы не сможете знать разницу между ними и Иисусом. Потому что они будут настолько преображены в его образ. Вот к чему я призывал вас. И какими служителями я ищу, чтобы вы были. Открой мне такое местописание, что там написано, какой он был на земле, такие мы на земле. Какой он был, такой мы на земле. Так есть такое местописание, что каков он, такие мы на земле. Но мы считаем до конца это сначала, ты только ищи это. А пока мы считаем это до конца, 3 глава, 18 стих. Зирая на славу Его, на славу Господню, преображаемся в тот же образ. Господний образ преображаемся. От славы в славу. То есть это не будет за один день. Это будет от славы в славу. Процесс. Твоего познания, твоего углубления, процесс, твоего раскрытия его, преображаемся от славы в славу, как от Господня Духа. Сам Дух Божий будет производить эти действия, изменения, превращая мою немощную плоть, мою немощную дух в его образ и в его качество. Такой? Но здесь говорится так, что так как и как мы носили образ
Плоти, пресного, будем, Адама, плоского, будем носить и образ небесного. Бог. Это время Царства Божьего. Что таким же образом, как мы носили плоть, чтобы мы таким же образом носили образ Христа, Духа Его. Образ. Преображаемся в тот же самый образ, в ту же самую славу. Ту же самую славу. Вот что такое быть проповедником или быть представителем Иисуса в этом поколении. Быть проповедником — это не просто начинать церковь, это не просто евангелизировать, это не просто рассказывать, но быть копией Бога. Быть копией Бога. Быть Его отражением и демонстрацией. Вот самый большой наш вызов. Евангелие от Иоанна 5:19 прочтем. Иисус, поэтому Он не мог шутить с Богом. Его самое основное занятие было то, что Он ходил с Богом, занимался с Ним, изучал Его, видел Его, смотрел на Него. На это Иисус сказал: истинно, истинно говорю вам, сын ничего не может творить сам от себя, если не увидит Отца Творящего. Ибо что творит Он, то и сын творит также. Послушайте внимательно. Кто из вас дети Божьи, сыновья Божьи? Однако Иисус говорит, что верующие во мне, дела, которые я творил, будете творить также. Правильно? Но это просто так не бывает. Вы знаете ключ к этому? Сын ничего не может творить сам от себя. Хотя вы сын, хотя вы дети Божьи, вы сами от себя, просто так с воздуха, с ветра, не сможете ничего творить. Даже ключ. Если не увидит Отца Творящего, ищите пути Божьи. Ищите, как Бог это делает. Ищите, как Иисус это делает в Слово. Если вы не увидите, вот почему мы читаем Библию, чтобы видеть что-то, мы получаем откровение. Чтобы увидеть, как Он исцелил больного. Чтобы увидеть, это должно открыться нам. Вот Бог тут. Вот что Бог есть. Вот какой Бог есть. Когда мы увидим, какой Он есть, это недостаточно. Но мы позволяем это войти в нас. Что я тоже такой должен быть. Я призван быть таким. Вот подсказка мне, какой я должен быть. Когда мы видим, какой Он есть, тогда мы можем подражать и творить тоже. Сын может творить только то, что Он видит Отца Творящего. Вот то, что написано. Только то, что Он видит Отца Творящего. Только то, что Он видит Отца. Пока ты не увидел, ты будешь видеть, что пастор Сандей молится. И чудеса происходят. Пастор Сандей, потому что он уже увидел, что там где-то в комнате. Он уже преобразился в этот образ. А ты думаешь, я тоже молюсь, но ничего не получается. Ты еще не увидел Отца Творящего. Когда ты увидишь Отца Творящего, когда ты сам попробуй делать, тогда получается. Поэтому мы молимся. Поэтому мы читаем Библию. Поэтому мы ходим с Богом. Чтобы могли получить откровение, видеть Его действия. Видеть Его поступки. И тут же принять это не просто как то, что Бог делал, или Иисус делает, а принять это как то, что Он призывает меня делать. Как Он призывает меня явить Его. Как Он призывает быть через меня. Каким Он может быть через меня. Вот то, что мы должны, как мы должны это понять. Тогда все Его дела и чудеса начинают подтверждаться. Это, вы знаете, эта тема такая для пастырей вообще-то. И вы будущие пастырей, поэтому вы пришли сюда. И я думал, что сложновато почему-то. Но с пастырей я знаю, что вам, наверное, понятно больше. Но я чувствую, что в зале, может быть, слишком вы привыкли воспринимать проповеди. А я хочу научить вас Божьи пути. Я хочу сущность подать вам, тайны царства подать вам.
Не просто проповедь, не просто как это самое, а как ходить с самим Богом, как быть самим творцами этих всех вещей. Но когда вы будете вот так жить и ориентировать свою жизнь вот таким образом, тогда вы даже вам не надо больше сражаться с грехом, вам не надо воевать с какими-то плотью и так далее. Вы будете само собой просто один с Богом. Вы видите где-то что-то, ваша плоть что-то, вы знаете, что делать, как реагировать, как Иисус бы реагировал. И вы так реагируете, и все приходит в порядок. Искушение, написано, что Иисус сам был искушен во всем. Тебе хочется курить, Иисус тоже был искушен в этом. Если во всем, тебе хочется пить, Иисус тоже был искушен в этом. Но как он реагировал бы? Он говорил, а как Бог Отец бы реагировал. Вот такой я реагирую. Все. Он праведность, он ненавидит грех и беззаконие. Он любит правду. Значит, ненависть просто пробуждается в нем. Потому что это не просто знание, это уже стало разумением в нем. И он начал жить вот так. Когда царство, степа царства Божьего и тот факт, что вы граждане царства, станет разумением для вас, тогда вы начнете править на земле. Давайте станем, будем молиться. Помните, откуда мы начали? Иоанн Креститель, он был великим, но даже меньше в царстве больше, будет больше. Вы есть граждане царства. Поговорите с Господом, что я хочу так знать это царство. Я хочу знать и понять Царство Божие. Я хочу действовать и жить по принципам Царства Божьего. Я хочу знать твои принципы. Я хочу знать твои законы. Я хочу знать твою личность, Господь. И я хочу, чтобы это царство явилось через меня. Яви это царство через меня, Господь. Яви это царство через меня. Яви это царство через меня. Жаждите Бога. Не просто молитесь, как молитва, но жаждите Его. Поговорите с Ним. Пообщайтесь с Ним. Он рядом с вами. Увидите Его. Видя Его, вы преображаетесь в тот же образ. Видя Его, вы преображаетесь. Видя Его, вы преображаетесь. Но надо Его увидеть. Надо Его увидеть. Видя Его, вы сможете творить то, что Он творит. Поговорите с Ним, поблагодарите Его. Бога никто никогда не видел, но Иисус явил Его. И Он ушел, чтобы мы теперь могли явить Его. Чтобы ты мог явить Бога. Чтобы ты мог явить Бога. Чтобы ты мог явить Бога. Просто возьми Бога за руки сейчас. Это реально. Он перед тобой. Держи Его, поговори с Ним. И попроси, чтобы Он действительно явил себя тебе. Чтобы Он явил себя на самом деле. Что ты хочешь, чтобы Он рассосался в твоей крови, в твоей личности, в твоем духе. Что ты хочешь быть Его отражение во всем. Отражение во всем. Отражение Его любви, Его славы. Яви Бога самого. Вот наше высшее призвание. Пообщайтесь с реальным Богом. Не просто молиться. И не просто стойте там, не просто стоять в зале. Ищите Его лично. Пообщайтесь с Ним. Поговорите с Ним. Позвольте Ему прикоснуться к вам. Обнимите Его. Пускай Он явится вам, как никогда раньше. Не просто в разуме понять Бога, а в чувствах, каждодневное общение, в отношениях. Дотрагивая, ты можешь дотрагиваться до Бога каждый Божий день.
на каждом шагу ты можешь держаться за него. Ты можешь ходить с ним прямо за руки. Ты можешь ложить голову ему на грудь. Это элементарно. Хождение с Богом. Вот наше призвание. Увидеть его, дружить с ним, обняться с ним. Не просто в голове какие-то знания держать, но жить реально с живым Богом. Бог, к чему мы привыкли, мы призваны, чтобы затем явить его, демонстрируя его для нашего мира. О, Отец, я прошу, чтобы ты явил себя особенным образом твоим детям сегодня и сегодняшнего дня. Начни проявила себя могущественно через нас. Я прошу тебя, Господь, открой нам наши глаза духовные и дай нам преображаться в Твой образ. Преображаться в Твой образ. Преображаться в Твой образ. Преображаться в Твой образ. Я прошу Тебя об этом во имя Иисуса Христа. О, да, Господь. Чтобы мы могли ходить с Тобой, дружить с Тобой, ходить с Тобой рука об руку, чтобы мы могли знать Тебе, стать богоискателями, чтобы мы могли проявлять Тебе для нашего мира. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа.